Моя душа озарена и солнцем, и луной, но днем в ней дышит тишина, а ночью рдеет зной. И странно так, и странно так, что солнце холодит и учит ласкам полумрак, и страсть во тьме горит. Сверкая, ширятся зрачки, и льнут уста к устам. За радость сладостной тоски я все, о, все предам. А глянет солнце, я опять и холоден, и тих, чтоб ночью снова повторять влюбленный в ласки стих. Моя душа увлечена не солнцем, а луной. Побудь во мгле и будь нежна, ты все поймешь со мной. Лунным лучом и любовью слиянные, бледные, страстные, нежные, странные, оба мы замерли, счастьем скованы, сладостным, радостным сном зачарованы. В небе видение облачной млечности, тайное пение в сердце и в вечности. Там, в бесконечности, свет обаяния, праздник влияния правды слияния. Это луна ли с покровами белыми, быть нам велела влюбленными смелыми? Мы ли сердцами влюбленными нашими небо наполнили пирными чашами? Чашами радости, светлыми, пирными, лунною сказкой, цветами всемирными, сердцу лишь слышными звонкими струями, блеском зрачков, красотой, поцелуями. Как я узнаю и как я разведаю? Знаю, что счастлив я нежной победою, знаю, ты счастлива мною желанна, вольной луною со мною венчанная. О, миг пленительный, когда всемирно дышит невозмутимая лесная тишина, и мы с тобой вдвоем, и сердце, дрогнув, слышит, как льет тебе и мне свой нежный свет луна. Успокоительно белая над холмами рождает свежестью росу для трав лесных, глядит бесстрастная и ворожит над нами, внушая мысли вам, певучие, как стих. Мы зачарованы, мы нежно холодея, друг с другом говорим воздушностью мечты, лелея тишину и чуткие, не смея нарушить ласку и безгласность красоты. Вечерний час потух, и тень растет все шире, но сказкой в нас возник иной неясный свет. Мне чудится, что мы с тобою в звездном мире, что мы среди немых загрезивших планет. Я так тебя люблю, но в этот час предлунный, когда предчувствием волнуется волна, моя любовь растет, как рокот многострунный, как многопевная морская глубина. Мир отодвинулся, над нами дышит вечность, морская ширь живет влиянием луны. Я твой, моя любовь, бездонность, бесконечность. Мы от всего с тобой светло отдалены.